Дети читают стихи «Дети» детского сада «Ромашка», село Приозерное, Республика Крым. Стихотворение «Чтоб счастливы мы были», автор Сидорова М.В. Славный праздник, День Победы, и цветет вокруг весна. Мы живем под мирным небом, спит спокойно детвора. Только знать должны ребята, что когда была война, нашу родину солдаты защищали от врага. Как на минах подрывали, знать и помнить мы должны, как с фашистами сражали, чтобы не было войны. Как страну свою любили и в атаку смело шли, чтоб счастливыми мы были и цветы кругом росли. Чтоб и роскоши листья над прозрачной рекой, чтобы звонко птицы пели, стала радуга.